Եվ այսպես ուշադրություն, հարգելի բարեկամներ, տեսանյութը պետք է դիտեք մինչև վերջ, մի քանի րոպեից ռուսերեն լեզվով ցնցող նյութ։ Իսկ որևէ մեկը կասկածում էր, որ մի օր Ալիևի շուրթերից կլսենք Լաչինի միջանցքի և աներևույթ Զանգեզուրյան միջանցքի հետ կապված ուլտիմատումը, մեռնողի վերջին խրխրոցը։ Օրինակ ես իմ էջում այդ մասին գրել եմ դեռևս մայիսի կեսերին։ Ով ինչ ուզում է խոսի, ես ունեմ իմ կարծիքը, որ այլևս դոգմա է ինձ համար, աքսիոմա։ Ալիևի համար 7 շրջանները ներառյալ Շուշին զուտ պրինցիպի հարցեր։ Շեկոն իրիս հրահրած պատերազմը կանգնեցրեց բուն ԼՂԻ-ի մատույցներում, Ալիևին խոստանալով Նախիջևանի հետ կապող միջանցք, ավելի քան վստահ լինելով, որ պարտությունից, տարածքների կորստից ու մարդկային հազարավոր զոհերից հետո հայ ժողովուրդը միակ մեղավոր կճանաչի Փաշինյանին, կբզկտի գծերից նրան կգցի, հետո իշխանության կգա իր հանցագից անձնական մշտական օգտագործման բաց ստիլկեն իր 5-րդ Չարասյան միջոցով, ինքն էլ որպես հրադադարի գին հայերից կվերցնի միջանցքը ու կտա ազերիներին, բայց խիարի պատմություն նեղավ ծաղիկն էլ ծերին։ Ներքո հիշյալ գրառումը, ինչպես ասացի, արել եմ 7 ամիս առաջ, մայիսի 19-ին։ Ուզում եմ, որ մտածածը սխալ լինի, բայց եւ չմտածել չեմ կարող, թե ինչ ծպտյալ ծրագիր էր թաքնված Սյունիքյան դեպքերի խողի տակ, դա կերևա քիչ հետո, իմ կարծիքով Կրեմլը, ժողովրդի լեզվով ասած, մուղա մեջ օկում։ Այժմ մտքերիս մասին, ռուսական 102-րդ ռազմաբազան տեղակայված է Գյումրիում, կարելի է ասել, որ այստեղ Շեկոն ամուր տեղավորված է։ Արցախում նույնպես խաղաղապահի ատմոսֆերով բավականին ամուր է դիրքավորված, Սյունիքի դեպքերին թե Կրեմլը, թե Հապկը փուչիկը սկսում են ջուր ծեծել, ժամանակի վրա խաղալ, մեկ սրան, մեկ նրա ջեբը տռել։ Նրանց բնավեր ցանկալի չէ արևմուտքի և ԱՄՆ-ին միջամտելը, սակայն ստիպված կլինեն հաշվի նստել միջազգային կառույցների հետ և ադրբեջանական հրոսակներն ի վերջո դուրս կգան Հայաստանի Հանրապետության սուվերեն տարածքներից։ Այստեղ Շեկոն կանցնի պլան B-ին անմիջականորեն կամ ոչ անմիջականորեն Ադրբեջանի ձեռքով, կդնի կոնկրետ հարց կամ միջանցք դեպի Նախիջևան կամ փակում է Բերձորի ու Լաչինի միջանցքը։ Դեպի Նախիջևան տրվող միջանցքը նույնպես հսկվելու է ռուսների կողմից, հետևաբար Սյունիքում նույնպես տեղավորվելու շանս հեռանկար ունի Շեկոն, կարելի է ասել ռուս-թուրք-ազարական տրիոյի երազանքի իրականացում, ընդհանուր շահերի համընկմամբ Գյումրի, Արցախ, Սյունիք։ Քորն ինչ կուզե, ջուխ տմ լույս, չհաշված, որ Իրան միջական վերահսկողության տակ է անցնում Իրանի հետ սահմանը։ Հայաստանն ընկնում է բարդ թագույն ընտրության առաջ, կամ կորցնում է Լաչինի միջանցքը, կտրվում ցամաքային ճանապարհը Արցախի հետ, կամ Լաչինը պահելով տալիս է Նախիջևանյան միջանցք, կորցնում է և տարածքները, և Իրանի հետ սահմանը, և մտնում է տոտալ շրջափակման մեջ գրեթե 90%-ով սահմանակից դառնալով թուրք-ադրբեջանական տանդեմին։ Էլի եմ ասում, սա միայն իմ եզրակացությունն է, տա աստված այդպես չլինի, բայց եթե այդուհանդերձ գա այդ անցանկալիս է, որը այլ ընտրանք չունենանք, եթե վերջնական կանգնենք այդ փաստի առաջ, դա կատարվելու է բացառապես ժողովրդի քվեարկությամբ։ Իսկ ես գիտեմ, թե որ միջանցքն եմ ընտրելու, գրառմանս ներքաղաքական երանգներ չտակ, քարով չզարգեք, առողջ եղեք։ Գրառումը կատարել էր Ավակ Պապոյանը իր Facebook-յան էջում։ Պերլա Լեոնիդա Калашникова, Азан Гизурском коридоре, ИДКБ. Среди российских политиков, к сожалению, есть такие деятели, чьи слова или действия наносят непоправимый ущерб не только репутации России, как государства, способного влиять на политические процессы в мире, но и подрывают отношения с союзниками. Одним из таких горе-политиков является заместитель председателя ЦК КПРФ, председатель Комитета Госдумы по делам СНГ, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Леонид Калашников, который не сходит экранов федеральных каналов, вещая свою ересь массам. В своем интервью газете «Свободная пресса» Калашников допустил такие высказывания, которыми можно поставить точку на его политической карьере, поскольку они свидетельствуют о том, что коммунист не утруждает себя ознакомлением с международными документами, подписанными Россией со странами, делами которых занимается возглавляемый им комитет. В частности, Калашников заявил, что создание Зангезурского коридора предусмотрено трехсторонним соглашением лидеров Азербайджана, Армении и России. Так вот, хотим сообщить Гану Калашникову, что ни в одном трехстороннем документе, ни от 9 ноября 2020 года, ни от 11 января 2021 года, нет ни слова о Зангезурском коридоре. В документах упоминается разблокировка транспортных коммуникаций, что Армения готова сделать в случае выполнения Азербайджаном остальных пунктов трехстороннего заявления, в частности, вернуть всех армянских пленных.
Специально для Калашникова представляем также трехсторонний документ от 11 января 2021 года из 4 пунктов, касающихся именно разблокировки коммуникаций. Так вот, к вашему сожалению, о коридоре в нем нет ни слова. Советуем ознакомиться с подписанным Владимиром Путиным документом. Отдельно напомним, что историческое название Зангезур в современной Армении не используется. В Армении есть Сюникская область, поэтому изучите еще и карту региона. Примечательно, что Калашников полностью повторяет риторику тюркских братьев Алиева и Эрдогана о желаемом ими коридоре, тем самым демонстрируя, чьи интересы он обслуживает в Москве. Однако, это не все перлы Калашникова. Российский политик назвал глупостью попытки Армении вовлечь ДКБ в урегулирование ситуации на границе с Азербайджаном. По его словам, ни в Армении, ни в Киргизии не было нарушения границ. Калашников сказал следующее. С армянами возникла ситуация, когда азербайджанцы зашли за красную линию на участке протяженностью 2 километра. И Ереван воззвал: «ДКБ, помогите». Я общался с армянской делегацией и прямо спросил: «Вы представляете, насколько сложна делимитация? А вы с Азербайджаном даже дипломатические связи не установили. Делимитация – это предмет переговоров, а не войны за 2 километра границы. Какой смысл для Еревана в привлечении ДКБ? В том, чтобы совершенно разрушить отношения, которые только-только начали складываться с Баку. Решать такие вопросы военной силой, да еще за счет привлечения России, глупость полная, ДКБ не для этого создавалось. Здесь нам очень сложно удержаться и не спросить: Леонид Иванович, вы с дуба рухнули? Может, головой ударились? Вооруженные силы Азербайджана вторглись на территорию Армении, углубившись на несколько километров, они убивают армянских военнослужащих и захватывают их в плен, терроризируют жителей приграничных сел, отбирая стадо, угрожая пастухам, не позволяя собирать урожай в полях на территории Армении, угрожая оружием, а вы говорите, что нарушения границы не было. И что значит «красная линия»? Сейчас в России этим термином обозначают границы. Может, вы считаете, что Россия зашла за красную линию Украины? Может, для самой большой страны в мире 2 километра территории ничего не значат, но для Армении важен каждый метр ее территории, поскольку эта земля для армянского народа священна, и присутствие на ней врага – это ежеминутная угроза безопасности каждого армянина. Вы правы в одном – нет смысла для Еревана привлекать ДКБ. Отнюдь не потому, что нет нарушения границы, а потому, что ДКБ – никчемная и ни на что не способная структура, существующая лишь на бумаге, в чем убедился весь мир на примере Армении. И в следующий раз, говоря о противостоянии НАТО, знайте, что весь мир будет просто смеяться в голос над этими словами. Интересно не то, что он говорит, а как. Пренебрежительное отношение к целому народу. Надменность. Так, знаете, свысока, будто тут люди второго сорта, и о них можно спокойно отзываться как душе угодно. И он же не один так относится к нам. Он просто озвучивает коллективное отношение абсолютно всей российской элиты, для которой даже собственные национальные интересы ничего не стоят, ведь они уже давно обосновались на проклятом Западе, и их родина там. И такое отношение к нашему народу, как выясняется, началось задолго до Пашиняна, им сейчас просто прикрывают свое истинное отношение и могут не стесняться в выражениях. А их лизоблюды с армянскими фамилиями рассказывают нам тут про русофобство в Армении, которого нет и никогда не было. Это даже не лизоблюды, а обслуга легкого поведения. Кукарекают, говорит армяне. Он может позволить себе подобный оскорбительный тон по отношению к каким-то другим кавказским народам. Не может, его быстро на место поставят. Если они нас не уважают и могут позволять непозволительное, значит, нужно их заставить нас уважать. Других вариантов нет. Они слишком много на себя взяли и далеко зашли. Почему именно Ерасх? Ерасх рассматривается в качестве одного из ключевых пунктов международного транспортного коридора «Север-Юг»,
о чем пару месяцев назад в Ереване заявил также министр иностранных дел Ирана Мохаммад Зариф. Он, в частности, подчеркнул необходимость формирования новой транспортной архитектуры в регионе, рассматривая в ее основе проект железной дороги Иран-Нахичевань-Армения-Грузия, Тегеран-Джульфайрас-Хереван-Тбилиси. О целесообразности такой логистики высказываются также представители индийского дипломатического корпуса в контексте формирования мультимодального коридора Индийский океан-Персидский залив-Черное море. Помните заявление посла Индии в Иране о необходимости вовлечения Армении в этот маршрут? Создавая напряженность на Ирайсхазском участке армяно-азербайджанской границы, турецко-азербайджанский тандем тем самым пытается поставить под вопрос целесообразность логистики коридора «Север-Юг», одновременно продвигая сценарий создания альтернативного коридора «Восток-Запад» с прямым вовлечением Сюника. Правда, Восток-Запад уже запущен в виде железной дороги Баку-Тбилиси-Карс, однако диверсификация коммуникаций для Баку и Анкары более чем необходима, учитывая планы по формированию в Нахичеване турецкой военной базы. И в этом смысле активизация Ирана в транспортных коридорах региона содержит в себе долгосрочные риски для турецкой геостратегии.